Доброго дня, шановні колеги. Як ви знаєте, вчора було прийнято рішення про входження держави в статутний капітал Приватбанку. І починаючи з сьогоднішнього ранку, я з командою представників Міністерства фінансів Національного банку фонду гарантування приступили до цієї процедури. Я з самого ранку знаходжуся в приміщенні Приватбанку. Ми зустрілися з Олександром Валерійовичем до в нас Повна кооперація в цьому процесі, хочу сказати, що всі працівники національного е, приватбанку сьогодні вийшли на роботу, працюють на своїх місцях. Я розумію, думаю, ви бачили, коли заходили сюди. Також е, хочу проінформувати, що е, представники Національного банку е, і представники антикризної команди сьогодні працюють у всіх е, територіальних управліннях банку. Де здійснюється перерахунок каси для того, щоб ми вивели баланс, звірили залишки і передали банк новому власнику в особі Міністерства фінансів? Ми не відмічаємо сьогодні якоїсь надактивності клієнтської, яка б відрізнялася від роботи в звичайні дні. Всі відділення банку працюють в штатному режимі. Також я хочу запевнити, що Національний банк докладе всіх зусиль для того, щоб підкріпити банк ліквідністю як безготівковою, так і готівковою, для того, щоб ми могли забезпечити безперебійну роботу відділень банкоматів банку і всієї банківської системи. Я також інформую, що я мав розмову з головами правлінь інших комерційних банків, які також відмічають на сьогоднішній день стабільність. В роботі банківської системи і ніяких ексцесів, ніяких непередбачених ситуацій в банківській системі на дану годину, на даний час не відмічається. Спасибо, уважаемые в ході достаточно переговорів в конце недели було принято решение для того, щоб защитить интересування клієнтів, Наши акционеры приняли решение о согласии на проведение национализации на определенных условиях. Там есть определенные обязательства сторон. Мы выполнили абсолютно все платежные инструкции наших, наших клиентов. Нет ни одной платежной инструкции, которая бы не была выполнена. У нас есть деньги на корреспондентских счетах, как долларовых, так и евровых. У нас... Да, конечно же, мы испытываем, испытывали вот последнюю неделю большое, большое давление на ликвидность. Именно поэтому значит, были приняты определенные решения. Мы выполнили все платежи, мы зарядили все банкоматы. Банкоматы продолжают работать. Яков Михайлович, по-моему, нас банк еще ни копейки никуда не дал. Спасибо. Да, я вас прошу прощения. Ни копейки ни, никуда не дал. И значит, мы продолжаем работать, заряжать банкоматы. У нас рекорды идут. Снятие ежедневное 2 миллиарда гривен. Это такого не было даже в период военных действий. Тогда были миллиард семьсот, миллиард восемьсот. Конечно же, вот та информационная атака, которая пошла на банк последние две недели, она и во многом предопределила поведение нашей и наши решения, которые были связаны с национализацией. Что дальше? Что дальше? Как мы, как мы, как мы это видим и как мы будем в этом деле принимать участие? Значит, я, когда был на совещании в субботу в кабинете министров, которое проводил премьер-министр, я от имени менеджмента и от имени акционеров заверил, что мы сделаем процесс передачи управления как можно более безболезненным и естественным. Ну, конечно, бесшовным совсем сделать его не получится, вот. Да, у нас и опыта такого нет, и не только у нас. Но мы постараемся, чтобы это прошло почти бесшовно. Вы знаете, что назначили председателем правления господина Шлопака. Это очень опытный менеджер. Я разговаривал с ним в субботу, когда узнал об этом, он спрашивал, расспрашивал меня, что происходит в банке. Вы знаете, что Александр Витальевич, он работал в Приватбанке, он был руководителем. Львовского регионального управления. Он работал в Национальном банке в качестве первого заместителя. Он был заместителя, вернее, он был министром экономики, работал министром финансов, работал фактически. Он был первым заместителем главы администрации в администрации Ющенко. То есть он это, это очень опытный менеджер, это очень опытный менеджер, и его уважают в банке. С ним будут работать, его будут поддерживать. Ну а мы со своей стороны сделаем все необходимое, чтобы он быстро, эффективно начал эту работу. Да, собственно, он уже начал. Первый звонок, который у меня сегодня был утром, значит, он попросил меня организовать взаимодействие. Министерство финансов приняло решение перевести зарплатный проект в приватбанк. Да, будет определенное сегодня, надеюсь, только сегодня неудобства у юридических лиц. Они сдают свои платежки в Приват-24, как в обычном режиме. Эти платежи должны уйти завтра в 9 часов утра. физические лица не должны почувствовать каких-то там напряжений, не должны почувствовать каких-то проблем. Мне на сегодняшний момент неизвестно о том, что кто-то почувствовал какую-то проблему. Мне неизвестно это. Хотя ну вы понимаете, банк, которым обслуживается 18 миллионов клиентов физических лиц, у нас действующие договора с 18 миллионами клиентами физическими лицами. Конечно, могут быть какие угодные эксцессы, особенно на фоне вот, вот, этой, вот этого перехода и любая блокировка карточки или когда банкомат там что-то съел, что-то не додал, это уже вырастает в проблему какого-то вселенского масштаба мы все эти вопросы решим, все на месте, колл-центры работают, все системы работают, все хорошо. Сегодня, правда, сказали, что это маркетинг. Это не маркетинг. Тот, кто пользовался Privat24 нашей системой и системой наших конкурентов, понимает, что там есть, как говорят в Одессе, это две большие разницы. Это не маркетинг. А плати комунальних платежей прилежні це все так, що працювати, тільки вже як національний банк. Абсолютно правильно, абсолютно правильно сьогодні. З точки зору технологій банк ми відмічаємо як самий передовий, самий технологічний ті рішення, які реалізовані на платформі е, Приватбанку, це можна вважати достоянням країни. і безумовно, це кращі рішення, які сьогодні є. Всі сервіси е, будуть працювати. Случай не влежит. Ромашка, тебе не просто. Будь пожалуйста, говорится про информационную атаку. А кем вы думаете, она бывает в этом Это историй, история покажет. История покажет. Я не готов сейчас это комментировать. Сейчас это не важно. Мы договорились. Мы договорились. И мы постараемся это соблюдать. Сейчас важно чтобы банк продолжил нормальную работу. Вот эти разбирательства, вот это мы не то сделали, а это не так посчитали, а здесь у нас есть проблемы с залогами, а здесь значит, вы неправильно оцениваете что-то. Это сейчас это, это не нужно все. Это все не нужно. Сейчас нужно обеспечить, чтобы все было нормально. Когда банк войдет в свою колею, вот, мы напишем каждый свое видение, свои мемуары, и там в этих мемуарах будет рассказано, кто начал какую атаку, ради чего, для чего. Сейчас это не нужно.